Значит, показываю, как разбирается камин. Раз. Дверки снимаются. Эта штука сюда. Вот здесь вот додув. Это догорание газов, догорание дерева. Тут обдув стекла. Везде. Вот эта штука снимается. Вот. Здесь вот заслонка, она регулируется закрытием дверки. Когда закрываешь дверку, она раз заслонку прикрывает. Тут болтиком регулируешь уже. Вот. Болтика нету, его надо будет поставить. Эта заслонка снимается. Железноватая. Это все снимается. Это снимается. Ох, он тяжелый, зараза какой. Чугун покруче, чем у нас. Камни. Камни, значит, пока сюда. Чтобы не побить их. Этот камень сюда. И вот пошли самое главное. Вот эти вот штуки. Так, как? Вот таким-то ключиком зацепить его. Вот чугунные вставки. Одна. Раз. Два. Три. 140 килограмм веса. Вот эти вот плитки, они, не знаю, на вес золота, наверное, так. Что они такие тяжелые, не знаю. Вот, сейчас, значит, барбас. Все. Вот эта заслоночка остается здесь. Вот здесь вот совок под... Он там и остается, я его не разбираю. Под залу здесь снимается, сюда ставится с одной и с другой стороны вентиляторы. Это уже если кто захочет. Один, второй с той стороны. Здесь внутри везде вентиляционные каналы. То есть он втягивает холодный воздух, выпускает горячий. Продуманная вещь, конечно. Так. Назад ее поставить. Вот. В принципе все. Вот это вся разборка. Дверки вот раз на петельках. Я их запакую в картон, стрейч-пленку. И на них наклеится наклейка «Осторожно, стекло» на интайме. Так. Все. Вот эта вот штука около 50 килограмм весит. Вот этот блинчик. Вот этот. И вот эти вот барбасы. Все. Камни запакуются тоже отдельно. Заслонка запакуется отдельно.